Всем привет, вы на канале Кузя знает. Сегодня на ремонт пришел пылесос 1800 ваттный Samsung вот, с контейнером. И будем его включать. Я его еще ни разу не включал. Засунул в розетку. И такой вот звук у пылесоса. Вытащу с розетки. Вот. И причина в нем то, что сгорел мотор. Скорее всего, пылесосили строительную пыль. Когда пылесосит строительную пыль, либо мокрый ковер, сгорают моторы. Разбираем все это дело. Убираем, кстати, вот эти фильтры. Это нужно будет помыть. Если у вас здесь стоит HEPA фильтр, его можете выбросить и поставить вот губку. А эту губку можно выбросить. Она ни к чему. Вот этого достаточно. Потому что чем больше здесь забивается, чем сильнее будет перегреваться пылесос. То есть здесь выходит горячий поток воздуха. Если у вас здесь все забито, то горячий воздух не сможет выйти и начнет мотор перегреваться. Вот, вытаскиваем контейнер. Когда разбитый контейнер, пылесос начинает плохо всасывать. Вот, даже если бывает трещина в контейнере, то теряется мощность. И также теряется мощность, когда вы не моете этот фильтр, когда он здесь забитый пылью. Вот, в таких случаях тоже теряется мощность. Вот. Ну, это убираем. Это нужно будет все помыть, весь пылесос, прежде чем новый мотор ставить. Вот. Это срежем. То есть вот эта сеточка, она уже ни к чему, потому что через нее плохо проходит воздух. И пылесос от этого плохо всасывает. Вот оставим всего лишь вот этот поролон, а это выкинем в мусорку. Он уже все. Его хоть мой, хоть не мой. Будет только мощность теряться. Вот этой губки достаточно. Его тоже нужно будет помыть. Вот. Ну, главное, чтобы здесь не было никаких щелей. Вот по бокам. Если у вас где-то щель, то лучше заменить губку. Вот это фильтр. Далее, обратите внимание, здесь нет фильтра, то есть когда нет фильтра, все залетает в мотор. Вся эта грязь, бывает камушки залетают и разрушают крыльчатку в моторе. Там есть алюминиевая крыльчатка, когда она разрушается, то пылесос плохо всасывает. Вот. Обязательно нужно все поставить, какую-нибудь ткань, можно войлок, можно там, не знаю, поролон тонкий. Ну, главное, чтобы пропускал воздух. Ну, сейчас будем разбирать его. Полностью разберем, высушим, помоем, вернее, высушим. И после будем устанавливать новый мотор. Вот. Здесь винт, здесь винт, здесь винт. Здесь должно быть два винта, но их у меня почему-то здесь нету. Потому что кто-то, видимо, разбирал до меня. И еще здесь два винта. Сейчас нажму на паузу, откручу их. Открутил я все эти винты. Дальше будем снимать верхнюю крышку. Так, это тоже я выброшу сразу. Кстати, лучше смотрите видео до конца, потому что я рассказываю более подробно. Я знаю, что видео очень длинное получается, но более подробное. Потому что если вы будете крутить видео, то у вас может новый мотор также сгореть, как старый. Вот, или что-то забудете, или что-то не так поставите. И в этом видео еще покажу, если у вас кабель плохо заходит в пылесос, как сделать, чтобы он заходил в пылесос хорошо, то есть, чтобы заматывался на катушку получше. Вот, это все потом покажу, но вначале надо будет разобрать, отмыть пылесос, высушить, и там уже покажу после этого. Вот, берем плоскую отвертку, вот здесь есть защелки по краям. Вот, засовываем туда. О, здесь у меня, кстати, отломленный такой кусок. Вот. Ну, здесь засуньте отвертку и приподнимите вот этот корпус верхний. Вот. Вот у меня с этой стороны отломленная. Да, не только с этой стороны, еще здесь что-то отломленное. Видимо, кто-то не умел разбирать и все поломал, весь корпус. Вот, у меня где-то этот был корпус, по-моему, я уже его выкинул.
Вот это все нужно будет помыть в душе. Сразу винты вытащу. И это пойдет все в душ. Беру в сторону. Вот, это нужно, скорее всего, либо заклеить. Ну да, лучше заклеить, наверное. Вот так заклею я его, чтобы держалось. Так, вытаскиваем все клеммы, желтый к желтому, белый к белому, потом не перепутайте. Здесь есть еще один винт в центре платы. Откручиваем. Плата, кстати, очень редко ломается. Не думайте на плату, если у вас гудит пылесос, то это нужно менять мотор. Вот. Бывает, когда ломается что-то в плате, это кнопка, скорее всего. Вот. Из 1000 пылесосов может в одном. Или из 100 пылесосов в одном. И когда эта кнопка ломается, она просто не фиксируется. Вот. Она всегда в выключенном положении стоит. А здесь вот нажимаю, она в включенном положении фиксируется. То есть, а когда у вас сломанная будет, она будет всегда вот в таком виде. Вот, не будет фиксироваться. И изредка, совсем изредка бывают дорожки оборваны. Но это вообще, наверное, из 200 пылесосов в одном. Это очень редкая проблема. Чаще всего всегда сгорают моторы. Вот, дальше нужно открутить 3 винта. Вот здесь и вот здесь. И сразу же вытащим клапан. Если этот клапан не поставить обратно, то у вас пропадет мощность в пылесосе. Его не забудьте потом поставить сюда. Вот, сейчас я откручу винты и включусь. Открутил я винты. Вытаскиваем моторный блок. Да, корпус весь разваливается. Это все до меня кто-то разбирал и все поломал. Вот. Еще какая-то часть, кусочек. Ну ладно, ничего страшного. На работу это не повлияет. Все равно отремонтирую. Далее моторный блок уберем в сторону. Вот, обратите внимание, тоже сейчас свалится вот эта часть. Вся поломанная. Еле как держится. Ладно. Вытаскиваем. Сейчас, кстати, нужно вначале вытащить держатель вилки. Берем плоскую отвертку. Вот. Просовываем ее вот так вот насквозь. Вот. Вот так вот. И поворачиваем ее в сторону отвертку. Сейчас у меня, правда, слишком сильно. Ну, в общем, повернете отвертку в сторону, и у вас вот эта часть держателя вилки выйдет. Вот. Далее вытаскиваем барабан. Не барабан, это катушку с проводом. О, даже здесь отламливается. То ли это настолько старый пылесос. Он реально рушится на ходу. Вон. Либо до меня там что-то сделали, я не знаю. Но вроде бы давлю, все держится. Походу до меня здесь не знаю, что делали. Вот. Поэтому там 2 винта было открученных. Но люди плохо разбираются и все начинают ломать. Вот. Это все убираем в сторону. Но бывает, конечно, от того, что пылесос старый, то есть пластик высыхает и уже ломается. Но я бы не сказал. Вот смотрите. Он еще гибкий. Так что я не думаю, что это из-за этого. Скорее всего, кто-то просто неаккуратно разбирал. Вот. Вытаскиваем. Это все нужно будет помыть. Убираем все это в сторону. Далее берем моторный блок, откручиваем 2 винта. Вот. Нажму на паузу. Открутил я 2 винта. Вот они с шайбочкой, они отличаются. Вытаскиваем резинку. Вытаскиваем мотор. Кстати, на новый мотор ссылку оставлю в описании под видео. 1800 ваттный за 1400 рублей. Да, точно кто-то до меня разбирал. Все неправильно стоит. Вот, и провод неправильно засунули. Он не так должен был стоять. Установлен вообще неправильно. Вот. Он должен был проходить отсюда, вот отсюда. Они пропихивали его вот отсюда. Хотя он должен выходить отсюда. Вот, и здесь еще термовыключатель такой, более такой поломный. Держатель термовыключатель. Кстати, вот этот термовыключатель, если у вас
перегреется мотор, он просто отключает его, и получается не будет включаться ваш пылесос, пока что мотор не остынет. То есть хоть вы кнопку будете нажимать хоть сколько в пылесосе, он у вас не включится, этот пылесос, пока что мотор не остынет. Вот. Ну, на новые моторы оставлю ссылку в описании. Получается 1800 ваттный, 1400 рублей. Прям абсолютная копия мотор будет. Вообще копия. Вот. Ну, без брака, без ничего. С Авито доставкой смогу отправить. Это все нужно будет помыть. А это, может, даже и клеить не буду. О, жестко разбитый. Вот, смотрите. Видите, как все разбито. По-моему, мы его вообще роняли. Вот. Вот так он должен был стоять. Но он держится. Поэтому нормально. Вот здесь просто приклею. А остальное клеить ничего не буду. Вот здесь заклею. И это будет достаточно. Да, весь поломанный пылесос. Да еще и мотор сгоревший. Отсоединяем клеммы. Там есть, кстати, в виде кнопочки такой вот зажим. Даже не зажим, а защелка такая. Нажимаете на эту защелку и вытаскивается клемма. Не надо там дергать плоскогубцами. И термовыключатель, как мы его снимаем? Просовываем с одной стороны отвертку и вытаскиваем его. Вот. Вытащили. Это тоже вытаскиваем. Так, ну у вас, конечно, так стоять не должно. То есть это до меня от того, что разбирали. Не знаю, что здесь намастерили они. Вот, все испортили, как говорится. Там, знаете, как его надо снимать? Нужно нажать вот на эту пружинку. На эту пружинку нажимаете, и она легко выходит. А от того, что до меня кто-то разбирал, здесь уже так не получится. Все испортили, он все кривое. И здесь тоже надо будет выпрямить. Ну вот, сейчас это все отмою, высушу, потом заклею чуть-чуть. И уже после того, как все буду готов устанавливать новый мотор, я включусь. Ну вот, пылесос я помыл, он высохнул. Теперь будем его собирать. Все как было ставим. Вот, устанавливаем сразу сюда клапан. Далее устанавливаем фильтр, которого не было, вот сюда. Сейчас я его поставлю, нажму на паузу. Ну вот, поставил фильтр. Далее будем устанавливать катушку с проводом. Вот, пропускаем провод отсюда. И крутим катушку по часовой стрелке примерно 15-20 оборотов. Когда мы крутим эту белую часть, у нас натягивается пружинка. Чем больше мы накрутим, чем лучше будет притягиваться провод в пылесосе. Но если вы перекрутите вот эту белую часть, то у вас провод не будет выходить до конца с катушки. То есть будете дергать провод, а у вас он будет оставаться в этой катушке. Вот. Но это тоже хорошо, зато будет натяжение хорошее. Поменьше будет выходить провод, но зато натяжение будет сильным. Вот. Устанавливаем катушку. Тут есть специальные рельсы. По рельсам спускаем эту белую часть. И нужно зацепить вот здесь центральный крючок об колесик пылесоса. Вот. Сейчас я буду вытягивать весь провод, чтобы проверить натяжение катушки. Вот, я сейчас дергаю, у меня уже дальше больше не выходит. Вот, чуть-чуть осталось провода. Но это хорошо. Вот, притягивается хорошо. Вот, устанавливаем держатели вилки.
Вот так вот вытаскиваем вилку. Сейчас покажу. Вытаскиваем вилку и устанавливаем вот сюда вот так вот. Далее. Кстати, если у вас натяжение плохое, то крутите еще раз. То есть еще дальше, еще больше вот эту белую часть. Так, далее. Далее нужно будет разобраться с новым мотором. Вот новый мотор, ссылку оставлю в описании под видео. 1800 ваттный за 1400 рублей. Вот, отправка по почте России через Авито доставку. Вот. Абсолютно копия мотор, копия оригинального. Ничем не отличаются. Ну, коробка может другая быть, синего цвета. Вот. Коробки бывают разного цвета. Вот. Устанавливаем сюда держатель термовыключателя. Сейчас установлю. Вот. Так вот получилось. Далее устанавливаем термовыключатель. Вот. И устанавливаем клеммы. Полярности там нету. Можете устанавливать в любую сторону провода. Вот. Так вот получилось. Здесь до меня кто-то разбирал. Провода все зажатые. Вот. Очень плохо. Так, сейчас я принесу все детальки и включусь. Вот, эта часть у меня была вся разбитая. Вот, я нагрел отвертку. Чуть-чуть здесь, как сказать, приклеил с этим же пластиком. Так вот, с горячей отверткой. С этой стороны сделал также. Еще сверху залил клеем. И здесь также. Вот. Но у вас, скорее всего, такого не будет. Это редкий случай. Вот. Устанавливаем моторный блок. Устанавливаем кольцо моторного блока сюда вот так вот. Вот. Это посадочное место для мотора, чтобы мотор не крутился внутри этого моторного блока. Вот. А провода пропускаем вот отсюда. Не нужно отсюда пропускать, а именно вот отсюда. Вот. Устанавливаем. Вот, установили. Провода пропустили через специальное отверстие. И далее устанавливаем эту резинку. Вот. И здесь, кстати, винты должны быть шайбочками. Не надо закручивать другие винты. Тут обязательно с шайбочкой. Вот. Вот эти винты. Сейчас я их закручу и нажму на паузу. Закрутил я два винта. Далее устанавливаем это в пылесос. Приподнимаем этот провод. И вот отсюда его пропускаем. Кстати, желательно наживить сюда винт. Вот сюда. Потому что у кого не магнитные отвертки, потом тяжело будет достать до туда. Вот. Устанавливаем моторный блок, чтобы здесь все было прямо. Но у меня здесь разбито, это ничего страшного. Как бы на работу не повлияет. Вот. Далее нужно будет закрутить 3 винта. Вот здесь и вот здесь. Нажму на паузу. После того, как закрутили 3 винта, устанавливаем плату вот сюда. И закручиваем один винт. Опять нажму на паузу. После того, как закрутили винт, устанавливаем штекеры. Белый к белому, желтый к желтому. И проводим провода через специальные места для проводов, чтобы они не мешались. Кнопочку лучше оставить в выключенном положении. Далее берем вот верхнюю часть пылесоса и устанавливаем.
только я забыл заклеить защелку. У меня здесь защелка сломана. Сейчас покажу. Вот здесь у меня сломано. Вот, весь такой разбитый пылесос попался. Вот так надо заклеить. Ну ладно, сейчас я заклею и включусь. Ну, в общем, чуть-чуть я заклеил. Вот, потом еще получше заклею. Так, устанавливаем фильтр сюда вот. После устанавливаем контейнер. И после устанавливаем сзади пылесоса фильтр. Вот. После этого попробуем включить пылесос. Сейчас засуну в розетку. И включим. Проверим, как работает. Ну вот и все. Пылесос мы починили. Обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайк под этим видео и можете написать комментарий, что у вас сломалось в пылесосе. Вот. Ну все, до новых встреч.